Добрый день, дорогие подписчики и гости моего канала. С вами Валентина. Сегодня я наконец-то собралась обрезать древовидную гортензию Аннабель. Сегодня у нас 14 ноября, 2 градуса тепла, но ветра нет, поэтому сегодня я решила обрезать эту гортензию. Расскажу 3 способа, как я пробовала ее обрезать. Значит, первый способ. Обрезала на одну почку. Значит, шапки были, конечно, крупные, но зацвела гортензия у меня в конце лета. Это мне не понравилось. И потом я пробовала ее обстригать на 2 почки. Она тоже как бы, ну, поздновато зацветала. Вот. И остановилась я на 3-м способе. Это обрезаю ее на 3 почки. Как бы гортензия цветет такими вот шапками. Они средние, не мелкие и не крупные. Но, в общем, мне нравится. Каждый, конечно, выбирает свой способ, который ему больше подходит. Так, вот я уже начала ее обрезать, эту гортензию. Сейчас ее обрежу и покажу. Оставляю я такие стебли потолще, которые тоньше карандаша. Я все их срезаю до самого низа, потому что это стебли слабые, и от них толку не будет. Оставила я такие потолще, покрупнее буду оставлять. Я уже половину обрезала. Я потом покажу, что получится. Вот такие вот получаются у нее шапочки, такие средние. Так, что, ну вот я уже начала обстригать, конечно, потом покажу, что у меня получится. Так, что еще хотела сказать? Значит, на осень я ее удобряю. Он прибежал мой котенок. Он всегда меня сопровождает, всегда рядом находится. Это мой помощник, можно сказать. Так, и также еловым опадом. И еще на эту гортензию падают листья. Рядом с ней растет орех. Котенок, не грызи мою гортензию. В общем, листья от этого ореха тоже падают на гортензию, и она ими питается. Хотя я слышала, что мне говорили, что они вредны, но я этого не заметила. Гортензия моя только благоухает от этой подкормки. И что еще хотела сказать? Ну, и цветет и она еще не болеет. Она у меня перестала болеть. Раньше ее листики кто-то поедал, а сейчас вот после этого ореха даже и она не болеет ничем. Ну, в общем, мне все устраивает, мне нравится. Так, сейчас я все обрежу и вам покажу, что у меня получилось. Закончила обрезку гортензии. Оставила самые прочные и крупные побеги. Все тонкие, слабые и мелкие я все срезала. Соцветие у гортензии я поставлю в вазу в виде сухостоя, потому что в вазе они неплохо смотрятся. Я, конечно, покажу, что у меня получилось. Сегодня закрыла еще розы. У меня были торцы открыты,
Но так как уже передают понижение температуры, не хочется возиться по морозу, поэтому я уже закрыла. Температура плюс 2 градуса. Все равно они дышат, через этот материал проходит воздух. В общем, здесь получилось у меня шестидесятка в 2 слоя. Ширина 3,20. Высота у меня розариев где-то 80. А 1,60 м у меня как раз подошли на молодые саженцы роз. 1,60 м шестидесятка. В 2 слоя тоже закрыла. Конечно, дуги прочнее смотрятся, когда они почаще поставлены. Но я вот разделила, сколько у меня получилось их. Поставила крест-накрест. Ну вот в этом розарии, я думаю, у меня получилось их почаще. И он смотрится такой попрочнее. Как бы вот крепенько смотрится. Сверху также спанбонд шестидесятка в 2 слоя. Там у меня накрыто 2 плетистые розы, которые растут по бокам арки. Разделила их я на обе стороны и уложила. Здесь у меня старенький спанбонд, тоже в 2 слоя. В общем, я думаю, что им будет тепло. Так, друзья, сейчас не прощаюсь, потому что я обещала вам показать эти букеты с гортензией, шапочек гортензии, поэтому пойдемте посмотрим. Обещала вам показать букетик. Получился такой букет из соцветий гортензий. Вроде бы он смотрится неплохо. Во всяком случае, натуральный. Что хочу сказать, друзья. Недавно я показывала видео, что мы закрыли сезон, но приезжали дети, делали шашлыки, но работы продолжаются. Скорее всего, мы закрыли сезон посиделок и шашлыков. Сегодня, наконец-то, я доделала все свои дела. Обрезала гортензию, закрыла розы. В общем, на даче порядок. Сейчас пришли погреться в комнату. Муж затопил печь-камин. Я уже про эту печь немного говорила. Печь, конечно, удобная. Она быстро нагревает комнату, но как только ее перестаешь подтапливать, она также быстро остывает. Мы на даче зимой не живем, поэтому нам удобна эта печка. Еще у нас есть электрический обогреватель. Так, что хочу сказать, друзья. Пользуясь случаем, хочу вам сказать, что я недавно сделала прививку от коронавируса и хочу поделиться своим состоянием. Значит, на 2-й день у меня температура была 37 градусов. Значит, болела голова, и состояние было, как будто бы я заболеваю. Но на 3-й день все прекратилось, все пришло в норму. В общем, мне понравилось. И что хочу сказать, что каждый, конечно, выбирает сам делать ему прививку или нет. Но хочу сказать про себя, что после прививки мне как-то стало намного спокойнее. Если до прививки я как-то боялась все время заразиться, то после прививки намного чувствуешь себя защищеннее. Так что решайте сами, никого не буду уговаривать. Значит, это заболевание, конечно, серьезное. Каждый болеет индивидуально. Кто-то переболевает легко, кто-то очень тяжело. Так что решайте, конечно, сами. А я с вами буду прощаться. Спасибо всем за внимание.
Спасибо, кто смотрит меня. Подписывайтесь на мой канал. Всем спасибо и до свидания.